Друзья, я продолжаю обзор на канал Ольга Уралочка Лайф. Ролик называется «Вашими пожеланиями я снова с вами». Работаем на даче и коптим рыбку и крылышки. С первой частью моего обзора под названием «Актеры соскучились по сцене», со второй частью моего обзора под названием «Затаила злобу» или «Лицо канала не потерпит конкурентов». И с третьей частью моего обзора под названием «Срочно предоставьте реквизит». Вы можете ознакомиться на моем канале под другим углом в плейлисте «Ольга Уралочка Лайф». А мы продолжаем. Итак... Не так много. Ну, нормально, пока еще. Сафар доволен, что в квитанциях пока еще небольшие цифры в оплате коммунальных услуг. Ну, уже горячая вода есть. Так, ящик мне. Ящик давайте, парни. И вот этот вот дом надо нести. Вот это вот лук весь. Туда к чесноку придется. Да? Ну, Прищурила глаза Уралочка, мол, ничего не сделать, надо нести лук к чесноку. поставим в доме, пусть там печка будет топиться. То есть люди, которые там проживают, будут стеснены. Такие неудобства в виде чеснока и лука предстоит им перенести. А, вот, женщина-то же приходила. Да, кстати, о женщине. Давайте поговорим о женщине, потому что в ролике у Ольги Уралочки ничего интересного нет. Я говорю, я забыла что-то это. Она говорит, ой, Уралочка старательно кашляет. у вас, говорит, что-то так тепло, хорошо. То есть человек, который принес письмо, которое ему не принадлежит, а принадлежит другим адресатам, будет рассказывать тепло, хорошо. Секундное дело отдать письмо, даже если она не решилась его бросить в почтовый ящик, а из рук в руки передать. Передала, развернулась и ушла, но Уралочка тут целую историю рассказывает про это письмо и про эту женщину. У нас, говорит, прям дома вообще просто сыро, холодно. Уралочка снова вытаскивает свой вараньий язык, сейчас она будет добросовестно кашлять. А мы этот кондиционер. Такое ощущение, что язык ей мешает. Конечно, она его так натренировала за эти 3 года, что он уже не помещается у нее во рту. Кондиционер даже включаем иногда. Прямо Уралочка у нас мастер художественного свиста и звонкого кашля. Давай, Уралочка, старайся, а мы, может быть, поверим, что ты якобы заболела. Извиняюсь, что я кашляю, но Даже не прикрываешь свой рот. А как же так? Тебя не обучали культуре? простуда есть простуда. Так зачем ты сейчас сидишь среди этих гор мусора? Складывается впечатление, что Уралочка сейчас находится где-то на свалке и сидит, ковыряется в мусоре. Она еще у меня не сошла. Не сошла. Давай, еще покашляй. Молодец, Уралочка. Можешь еще покашлять. Не сдерживай себя. А вдруг кто-то поверит, что ты болела? Но я хоть какую-то помощь тут принесла. Кому ты принесла какую помощь? А, хитрый Сафар снимает Ольгу в профиль, и мы понимаем, что нет, она не похудела, а наоборот, стала еще более мощной. Ну, обрезала, и то хорошо. Вперед. Да, ни шагу назад. Ну давай, кашляй снова. Язык болтается, как галстук. Давайте. В общем, ящик мне еще надо. И этот лук тогда в дом туда, ближе к печке. Опять Уралочка щурит глазки, мол, все равно придется лук нести ближе к печке. Ну, вот чеснок где ставленный, но туда чуть дальше тогда этот лук ставить. Да, я пока сейчас топить буду. Потому что, видишь, что погода-то?
ничего не сохнет. Вот сколько он у нас лежал, месяц, наверное, да, лежал лук. И никому он не мешал, да, Уралочка? А теперь, после того, как Сафар получил множество комплиментов от зрителей канала Ольга Уралочка Лайф, мол, он прекрасно может справляться сам в кадре и прекрасно может сам вести блог, то Уралочка мстит Сафару и его родственникам. Теперь понадобилось ей и чеснок, и лук заносить в домик, а до этого прекрасно все было и в беседке, и в сарае, но нет, Уралочка хочет сделать как можно более неприятной жизнь родственников или знакомых Сафара в этом домике на болоте. Нет, Месяц, ну почему нет? наверное. Ну, где-то 20 дней. Ну, около месяца, но это тоже, но я говорю, вот это вот все равно У высохло. нас семечки убирают, когда убирают, 2 дня и сразу сохнет. Видишь, как хорошо у тебя на родине, Сафар. А что же ты забыл здесь, на Урале? Здесь же холод, дожди и ничего не сохнет. Тем более семечек никаких нет. Ну так, это у вас, Это а у нас, самый видишь, вот влажный сколько этот. сохло, вот вроде вот он сухое, да, вот это вот, но его все равно еще надо сушить, еще надо сушить. Сафар, забирай свою женушку, или кто она тебе? Ты же ее ни разу не назвал женой, и поезжайте в теплую страну. Там все моментально сохнет, там нету влажности, на которую Уралочка жалуется. Она сегодня целый ролик ноет, что влажность, влажность. Вот есть у вас случай поехать к тебе на родину и отвезти свою любимую женщину. Вот, еще надо вот, чтобы он подсох. Но пусть тут уже подсохнет, потому что дома он не подсохнет у нас никуда. Я тоже думаю, у нас что-то столько лук. Куда вот это вот? У нас Будешь торговать, Уралочка, или, как ты говоришь, раздавать добрым людям. опять мы будем раскладывать. Не знаем, да? Мгм. Ну ты же прошлый и позапрошлый год сидела без лука. Он у тебя сгнил еще в ноябре. И ты всю зиму и весну покупала в супермаркете лук. Ну все, давайте. Это я за командира сегодня. Так, туда, сюда. У нас хоть, знаете, работа тут пошла туда-сюда прям. Уралочка себя нахваливает, мол, она командир, работа пошла. Никакая работа никуда не пошла. Тем более Уралочка сидит и не движется. Вот такая она, говорящая голова города Ревда. Мгм. Кадр оборвался. Кроме «угу» никакого комплимента из уст Сафара не прозвучало. Ну что ты решил это? Сначала ту и ту. У нас одна ольховая щепа, а другая яблочная. Может быть, ее смешать вместе? А в дугане Может быть, яблоневая? у нас там что-то колотит, ремень. Ремень тут у нас какой-то, не знаю, лежал у нас на этом, когда прибирали в этом. Это тот ремень, который ты ему так пафосно подарила, да, Уралочка? Ремень для настоящих мужчин? Коридорчике. Теперь это все валяется. И нашли ремень. Да у вас, если порядок наводить, так много чего можно найти. Тоже долго лежал. Сейчас он Вылеживался, да, Уралочка? Ожидал свой звездный час. то ли укорачивает, то ли что. Я говорю, где хоть у нас этот сенсей-то? Он сейчас смотрит фильм про карате. И сейчас все у нас показывает эти. Но не про О, а вот и Абдугани идет. карате. Про что ты смотришь пока про карате? Воду принеси, говорит Сафар. Давайте понаблюдаем за этой сценкой. Но он, Воду принеси. он воду. видишь, себе ремень делает. Давай воду принеси. Целая проблема принести воду. Видимо, Абдугани не понял, что от него требуется. А с чем? Там вода есть. Просто воду. Просто Воду обычную принеси. воду.
Посмотрите, как все бесит Сафара. Он еле себя сдерживает. Воду принеси. Да можно вон из бочки налить. Да, Уралочка, может быть, там еще пару-тройку головастиков прицепятся. Нам же перемешать только, чтобы это щепа была влажная, пар был. Ну, коптилась. Я вот, знаешь, думаю, сначала надо поставить курицу. Крылышки. Да. Правильно, Уралочка, ты, видимо, уже проголодалась, а тебе по диете просто необходимо копченые продукты есть. Я и тоже думаю. Чего? Разложить, как Воду что принеси, получится. обдугани. Не... Сафар, ты бы уже сам 10 раз сбегал за водой. В чем проблема-то воду принести? Или Абдугани сейчас отнимает воду из поилок у несушек? знаю. А с чем принести? Что за вопрос? С чем принести? Что значит с чем принести? Все-таки принес, видимо, воду. Кадр-то оборвался, мы не знаем, чем закончилась эпопея с водой. Сафар старательно выкладывает крылышки на решетку, причем решетка очень грязная. Что, правильно Оля делала? Ну, наверное, тоже. А где эта Оля бродит? Почему она не контролирует? Ну, просто накладывай. Ну, курицу-то вообще делаем в первый раз. Угу. За что не возьмутся, делают в первый раз. А я надеюсь, что прутья этой решетки смазали растительным маслом. Вот эти крылышки. Накладывай, как уж получится. Они в соли у нас пролежали уже, считай, со вчерашнего дня. 2 суток, наверное, лежат. Уралочка все ожидала, когда же за ней заедут таджики, и они поедут на съемку на дачу. А таджиков 2 суток не было, отсутствовали. Вот и мариновались крылышки. Ну как, подсоленый, не так, чтобы уж прям в соли. Вообще в соли. Уралочка, ты откуда вещаешь? Я никак не могу понять. Или ты взгромоздилась на свой деревянный трон? Просто подсоленые. Подсоленые. Это что такое подсоленые? Крылышки, они быстро же готовятся. Угу. Я А почему они быстро готовятся? Да потому что это крылышки бройлеров с птицефабрики. А если бы это были крылышки фермерских курочек, они бы так быстро не готовились. считаю, что они должны быть готовы быть. Рыба за полчаса готовится. Ну, ты сравнила, Уралочка, божий дар с яичницей. И крылья, я думаю, ну, посмотрим по ходу действия, да? Витя сказал, что он с вами питаться не будет. Ему хватило созерцания, когда вы рвали зубами сырое куриное мясо на прошлом мукбанге. По ходу действия, ага, Сафар? О, вот это коптильно! Посмотрите, она проржавела насквозь. Все, Всё. сейчас пойду на 15 Чумоданчик, минут. чумоданчик, чумоданчик. у нас. А Уралочка несколько раз прокричала «Чумоданчик!», в каком месте надо было смеяться на это слово «чумоданчик». Да. Отправляется. Ты что, в припрыжку пустился, да, Сафар? Так тебе хочется поесть. Оп. У нас в очередной раз уборка идет. Что значит в очередной раз? В прошлый раз вы уборку делали, пожалуй, месяца 3 назад. Ага. На полу что творится? А Уралочка уселась теперь с другой стороны. Она сначала один диван продавливала, теперь переместилась на скамейки, которые засланы ковриками. Она эти коврики забрала из маминой квартиры. Так бери веник и мети, Уралочка. Вообще, это мешки. Надо же, мешки. А сам бы Сафар не догадался. Мешки к мешкам Да. надо сложить.
Абдугани разбирает этот детский цыплятник. Детский цыплятник. Это что за выражение такое? Детский цыплятник. Не смешно, Уралочка. Можешь даже не стараться. Детский цыплятник, ага, Абдугани. Детский Абдугани как-то подозрительно глянул на Ольгу Уралочку. сад. Детский сад. До чего противные аналогии у Ольги Уралочки. Она почему-то цыплят, которых мучила в течение 45 дней, сейчас сравнивает с детским садом. Сейчас сразу уж заодно там приберет все, а то у нас там черт ногу сломит. Не вспоминай, Уралочка, и не появится. Не то, что... Сафар глянул на нее. Уж он-то знает, о ком говорит Ольга Уралочка. Давай, давай. Она еще и подгоняет Сафара, мол, не стой без работы, шевелись. Ага. Ты говоришь. Я много чего говорю, бывает. Бывает, ты много лишнего говоришь, Уралочка. И если бы на тебя пожаловались зрители, то ты уже наговорила не на одну статью и не на один штраф. Вот эти ведерки тоже лишние, надо будет сарайку убрать. Да, убери. Надо будет, кстати, Так, может, помидоры сегодня надо. помидоры собрать тоже. Я думаю, сегодня не обязательно. Ну, у нас еще... У Сафара другие дела. Он время от времени посматривает на часы, а Уралочка придумала, что надо еще и помидоры собрать. на балконе. Мы уж тоже вчера тоже угостили. Сколько, что мы 1,5 ведра увезли помидор-то, да? Очередные сказки о щедрости наших неразлучников. Но мы-то с вами знаем, что это два редкостных жлоба. Ну, это еще ведро стоит. Помидор. Какой интересный контент. Давайте понаблюдаем, как Сафар Азизов борется с пустыми мешками. Добрым людям. От злой Уралочки добрым людям целое ведро помидорчиков. Так что вот, вон там сзади тоже мешки еще тоже же стоят или нет? Вон там сзади мешки. Мешки надо все в один мешок. Да. Да и все. До чего интересный контент, просто глаз не отвесть. А мне больше всего нравится слева на комоде трон Ольги Уралочки, который перевернут вверх ногами. Посмотрите, насколько гнилая конструкция. То есть в один прекрасный момент, усевшись на эту лавочку, Уралочка может просто рухнуть, и в этот момент понадобятся услуги ее двоюродного брата Виктора, который работает в МЧС. Вот без руководства-то как у нас. Руководитель пришел, я сейчас шторку открыл. Батюшки, ё-моё, а! Уралочка, а представляешь, кто-нибудь зайдет к тебе в кухню, откроет твой шкафчик, тот, который над микроволновкой, и то же самое скажет «Ё-моё!», если, конечно же, успеет отпрыгнуть от того, что вывалится из этого шкафчика. Там вообще у нас просто даже до дров не доберешься. Уголь тут на полу. Все прям чуть не по углю ходить мы ходим. Ходить мы ходим, осеклась Ольга Уралочка, потому что явно не Сафар и явно не Ольга ходят по этому углю. Это я всего лишь пошла за корзинкой. Это баллон у меня на ногу упал. Да, теперь еще подключился к беседе и дядюшка Абду. Жалуется, что ему на ноги упал баллон. Да? А, вот видишь? О, Папа-то... Наивный Абдугани думал, что его пожалеют, но Уралочке это не интересно. Там надо накидает было черти чуть-чуть чё. цемента, а мы купили половину, использовали, а сейчас уже все забыли. Это на выкид, значит. Все выкидывай сразу.
Целый мешок цемента просто превратился в камень. Ну, черта он нам там будет стоять это все. Вот такие хозяева. Чего не нужно, все на выкид, все, гать долой. Это что это за выражение, Уралочка? Геть долой, а? О, ни хрена себе, она как камень. Сафар, смотри, пупок развяжется. О, вот это да. Сейчас загрузишь полную машину уже. Всю траву, да чё, да все вот это вот. Стройка обошлась без цемента. Чтобы лишний компост не выкидывать. Ну, у нас сейчас так многие стали делать, там на мусорку все возят. Откуда бы ты знала, если бы тебе Сафар об этом не сказал? Уралочка, у тебя уже все вышло из-под контроля. Сегодня уж тоже едем, смотрим, там уже тоже Вы с мусорки начали свой день, да? Оля, эти разобрать. Это для кур, это беговая дорожка. Да, беговая дорожка. Соревноваться будет. Ага. А может быть, это для тебя, дядюшка Абду, беговая дорожка? Зачем ходить в какой-то спортивный зал? Давай, становись и айда пошел. Или ты намекаешь на Ольгу Уралочку, что ей тоже неплохо было бы заняться спортом. Но от спорта, как утверждают ученые, никто не худеет. Спорт поддерживает просто организм человека в тонусе, а основа красивой фигуры – это здоровое правильное питание. Им точно туда это поставить и пусть забегают. Ага. Что, поставите? Да ну, нет, наверное. Один глупость сказал, вторая эту глупость поддержала, а третий даже готов был эту глупость воплотить в жизнь. Вот такое трио бандуристов. У них там и так места достаточно. Им только надо вот потом вот это вот место, знаешь, что им просто, может быть, не акрилом, а пленкой забить, и пусть оно у них вот тут проветривается, а там теплее. Посмотрите, с каким презрением наблюдает за Уралочкой Сафар. Внимательно изучите выражение его лица. Сколько брезгливости в его взгляде. Вот. А то у нас акрил тут вот такая тоже Зимой. сикость-накость. Зимой. Но это я про сейчас говорю. Сейчас пока в принципе А что вы будете делать зимой с вашими несушками? Многие зрители задают этот вопрос. это тоже тепло. А у Уралочки всегда тепло. А куры это так, это их личное дело. Ну, замерзли, так замерзли. Как есть, так есть. Нам время-то не проворонить, лишь бы. А что случится, Уралочка? Крылышки улетят. Да, 10 минут прошло. 7 минут. У меня 10. А как это у вас разное время? Ну, в общем, пока у нас уборка, Сафар оттуда выгребает, а я потом тут... А ты языком метешь, да, Уралочка? Вот и уборка. Все это метелочкой смету. Кто смету? Ты смету? Да не смеши ты нас. И опять вроде как бы почище будет. Будет как будет. Будет по красоте. Еще в доме надо пойти посмотреть, куда вы ящики-то расставили там. Сходи, посмотри, что там в доме происходит. А вдруг не сказал уже все. Папа, Оля, папа умывальник заставил. Я говорю, ну все, пойти надо раскладывать. Так и сказал, папа умывальник заставил, да? Уралочка, так сбегай, посмотри, как же это без тебя обошлось. Он говорит, разложишь сама, как надо. Так что разложу, что? Вот, колесики, Вот что еще есть у Сафара припрятано. вот это что надо или нет? Я думаю, не надо. Он Вы- новый, но Новое. И не надо. иди. Ну нахрена он тебе тогда? Это к нашей машине или... Ну, или... старый. Ну нахрена он тогда? Ну тогда я этому позвоню, пусть заберет. Позвони, если ему надо, кому.
Да, когда нужна была помощь от Закрио, его и принимали, и угощали, и по имени называли, а теперь «этот позвоню, этому позвоню», а он еще и продаст ему это колесо, хотя Закрио очень много доброго сделал для Сафара и для Ольги. Машину мы продали. Всучили машину, а теперь еще и наживутся на продаже этого колеса. Запаска может быть. Это же зимняя, шипованная. Они дороже стоят. Ну вот. Вот, уже Сафар заговорил о цене. Они дороже стоят. Надо, пусть забирает. Нет, выкинем. А нет, так выкинем, говорит щедрая Уралочка. Кто выкинет? Да вы ничего никогда не выбрасываете. А если еще и можно какую-то прибыль с этого иметь, так вцепитесь всеми своими клешнями. Все, закончили с уборкой. Теперь мы видим дядюшку Абду. Ольга вроде как говорила просто разобрать этот цыплятник, но Абдугани решил не останавливаться на достигнутом. Он эту фанеру теперь будет еще и ломать молотком. Абдуга не ломает этот... Как сказать? Кто он? Я думал, что это... Как он называется? Размахнулся Абдугани молотком, и ведро улетело в сторону. Казалось бы, где стоит Абдугани и где стояло ведро. Вот такой он мастер-ломастер, без которого, оказывается, Сафар не может управиться по хозяйству. Басай. Я думал, что ты скажешь, что... Давай Ломай. тоже На каком языке сейчас говорил Сафар? ломай. Ну, Эти ломай, эти не ломать их пополам, там осторожно, только на гвозди не наступай. А эти так уже загрузятся. Нет, самому страшно. Самому страшно, говорит Абдугани, но при этом продолжает ломать фанеру. Осторожно. А вы заметили, что Уралочка не называет фанеру? Она боится сказать «фанера», чтобы мы с вами снова не стали смеяться. Вот так. Давай, Абдугани, ломай. О, у него прям силище-то. На этом я заканчиваю 4-ю часть обзора на сегодняшний продолжительный ролик Ольги Уралочки. Я благодарю вас за просмотр. Не забывайте ставить лайки и подписываться на канал под другим углом. Помните, на моем канале принято говорить правду, называть вещи своими именами и уважать мнение собеседников. Никаких сплетен, никакого бахвальства автора канала, никаких подробностей из личной жизни автора, только факты и анализ увиденного и услышанного в обозреваемом ролике. Я не прощаюсь с вами. Впереди еще заключительная часть обзора, поэтому я говорю до свидания, друзья. До скорой встречи в эфире.